Монстры и люди. Серия 2. Прогулка в лесу. В затерянном лесу. Часть 1. Где же наши подружки? Мы же звонили им где-то час назад. Они еще не приехали. Ууу! Ай! Кто это? Кто же это? Это я. Я упала с стейка. Наверное, вы слышите. Да, конечно, слышу. Это такой звук ужасный. Думаешь, мне легко так было. Я упала, мне больно было. Ой. Привет, Джейк. Привет. Мне было очень плохо. У меня парень бросил. И почему ты не приходила? Уху! Привет. Софи? Да, я сяду в траву. А зачем? Там же клещи. Там все пылили специальным спреем. Ну это же затерянный лес. Он затерянный, но это давно сделано. Блум там застряла в туалете. Я здесь. Я сяду в траву. Софи, надо посидеть. Вы что-то долго там задержались. Извините, но у нас были неотложные дела. Прям неотложные такие. Да, например, какие? Ау! Я чуть не упала. Я встану в сторону. Ну, пойдемте в лес. Мне что-то страшно стало. Немножко. Почему? Не знаю. Ну, давайте пойдем. Идти, не идти. Ну, пойдем. Я только заберу свою сумочку из машины. Ладно. Надо выглядеть всегда шикарно. Я уже была в салоне красоты и в магазине Шопоголик. Это был тяжелый труд. Ходить по магазину. Я-то знаю. Я же №1 по шопогольству. Но я сегодня не ходила. А давайте устроим день шопинга. Давайте. Завтра. Мы же здесь остаемся на 3 дня. А, ну да. Ну, устроим как-нибудь. Ну ладно. Пойдем в этот страшный лес. Ай, боюсь. Не забудь взять свой скейт. Свой скейт? Зачем? О, прокатишься там, что ли? Там же дороги. А, ну да, точно. Надо взять скейт. Уху! Я пока стою на скейте. Пойдем. Я за тобой. У-у-у! Подождите нас. Да. Ай. Лекса. Вот и закончилась первая часть. Маленькая, верно? Ждите следующую часть. Пока.